Реально, стільки що що треба предохранятися в цьому залі вже. <рігум> І так, білоруський ремейк на фільм Гаррі Поттер. шапка. Выбери, куда тебя можно кинуть или на что тебя можно кинуть. Только не на картошку, только не на картошку. М -м, ты уверен? Да, уверен, уверен. Так, так. Да, не да, нет, но... да, готов. Тогда ты пойдешь на Минский тракторный завод. А теперь народная мудрость. Не, народная глупость. Чуть глупость. Короче, следующий раз скажу, Что, давайте, пиши. Давай, сынок, mm -hmm. хватит тебе, приди сюда. Все? Да? Давай, ай, -ай. приветствуй. Ну что, что тебе сказала, Шапна? Я иду Это на Минский, Минский тракторный завод. Ух, слава богу, на картошку. Ладно, дай, дай, дай. Сегодня пятница Тебя дай. нужно отправить первый раз, Гарри, первый раз наша шабаш. Что, Что? Что? мне нужно с собой взять, папа? Дай, Сейчас дай. я тебе покажу. Для начала Ты полетишь на моей волшебной, где на волшебная сухля. <реклама> Все, дай, давай. дай, <реклама> О, вижу, вижу, вижу парень зовут тебя Гарик. А, знаю, знаю, сейчас. Девушка, у тебя есть кермионка? А ездишь, ездишь ты на розовом БМВ? А, что и сейчас, сейчас. Мама, прекращай прекращай битвы экстрасенсов завтра, давай. <связать> и что говорил с мамой? Давай говорил. Она все видит, что попадет битву экстрасенсов. О -о -о -о. Так, сынок, нам надо выступить в СИ нашу Машу. <Маша. си> <Завай. си -нашу> Центральная слушает вас. Алло, а можно машинку на шабаш? На шабаш не машинки заняты. А если баш на баш? А если баш на баш, тогда поедем на шабаш. Так, сынок, ты готов? Поехали. Конечно, Центральная <бух> <Harecat> <Camille> <senthr> <laughs> 3-4, можно, пожалуйста, на машинку отпустить с красной горы? Представьте, что эти 70 килограмм счастья все-таки попали на шабаш. Мальчик, ты кто? Я Гарри Поттерко. Я пришел первый раз на шабаш. Это первый мой шабаш вообще в жизни. Мальчик, тогда тебе нужно пройти три испытания. Давай первое. Итак, первое. Ты должен выпить кровь единорога. Белую кровь единорога. Держи. Белая кровь, единорога. Ой, не кровьце. И далеко не единорога, я бы сказал. Итак, третье и последнее твое испытание. А как же второе? А как же первое? Ладно, давай третье. Итак, ты должен сразиться с своим злещим врагом, Вовой де Морде. Итак, в лягу к лоренгу Вова де Морда. В правом к в Хотя у нас трусы не хватает. Итак, сразитесь по-мужски. Глаза не выголубывать, палочки не использовать. Бой.

вами все нормально. Все. В цей чудовий день ми хочемо сказати, щоб ви, дорогі друзі, ніколи не забували. Продовжіть польські